имели множество пустых комнат, внутри которых всегда холодно и темно, и единственный способ обогрева помещений – это факелы и камины. Забавно, но в данном случае кинематограф не соврал, но многое осталось мимо кадра. В этом воочию можно убедиться, посетив один из множества замков, сохранившихся в Центральной Европе. Современного газового или электрического отопления, естественно, тогда еще не было, но феодалы и их прислуга зимой не замерзали насмерть. И на то был ряд причин. Во-первых, в отличие от дней сегодняшних, 1000 лет назад одежда изготавливалась из шерсти, кожи и меха, и население того периода в целом одевалось значительно теплее, чем мы сегодня. Зимой, в холодных стенах замка, феодалы старались как можно больше времени проводить в спальнях, кутаясь в теплые одеяла. В особенно морозные дни они даже принимали посетителей в собственных спальнях.